Всем привет, меня зовут Кирилл. Привет, меня зовут Ксюша. Короче, сегодня мы хотим поговорить о Рождестве. Вообще, эта тема такая, насущный вопрос, типа, когда же праздновать нам Рождество? Какое Рождество, да? Католическое или православное? 25 декабря, либо 6 на 7 января. Непонятно, как же разбираться нам в этом? Вот сегодня будем разбираться. Вот, Кирилл, а ты вообще когда празднуешь? Ну, я праздную 25 декабря. А чего? А чего так? А чего не 6-го? Вот объясни. Ну, дело в том, что есть два календаря. То есть католики и православные, в принципе, не при чем здесь. Вот есть два календаря, юлианский и григорианский. То есть весь мир живет по григорианскому календарю. И Новый год мы празднуем по григорианскому календарю. И вся документация, дни рождения, то есть мы родились по григорианскому календарю. А именно Рождество, 6 на 7 число, почему-то празднуется по юлианскому. Да, то есть, походу, какая-то нестыковочка, да, какое-то невежество получается. Мне тоже есть такая мысль, мы живем 2022 год от Рождества Христова. То есть сначала Иисус Христос родился, а потом летоисчисление. То есть логично, если мы празднуем 31 декабря на 1 Новый год, то логично сначала Иисусу надо было родиться, правильно? Ну да, событие. До этого родиться, а потом мы исчисляем, да? Они сначала летоисчисляем, а потом рождаются. То есть логично, значит сначала 25-го по григорианскому календарю празднуем Рождество, и потом 31-го празднуем Новый год. По григорианскому. А если по юлианскому, то 6 на 7 празднуют Рождество, и 14-го, Старый Новый год, празднуют Новый год. Ну, то есть, если у нас уже мы день рождения, все праздники в стране празднуем по григорианскому, то и Рождество нужно праздновать по григорианскому. Да, то есть это логично. И как бы, многие говорят, нужны православные. Но знаете, православные страны типа а-ля Болгария, Румыния, Греция празднуют тоже 25 декабря по григорианскому календарю. То есть логично вообще такое, даже подумать, что сначала Иисус должен был родиться, потому что для чего это Рождество? Это от кого? Да, от кого? Мы празднуем вообще летоисчисление? От Иисуса Христа. Это всемирно признанный факт, что вообще Иисус является очень важной личностью, задокументировано даже, да. Мы день рождения наши празднуем тоже по григорианскому. Да, то есть... но мы празднуем же день рождения вот от дня нашего рождения, а не за неделю, например. До того, как мы родились, мы начинаем праздновать день рождения. То есть это очень сильно логично. То есть на самом деле идет большое, видно идет большое влияние. А если исторически смотреть, то до 1917 года, как мы говорили ранее, что вообще в Украине праздновалось по григорианскому 25 числа, а потом как бы с становлением советской власти все вот коммунизм тогда пришел. Тогда, да, безбожие полностью, начали вот это все путать и добавлять к Рождеству, то есть рождению Иисуса Христа, как его, всяких Санта-Клаусов или Бога нет и тому подобное. Ну, в принципе, мы разобрали. Коммунизм более значимым праздником сделал не Рождество, 25 декабря, а Новый год, потому что он идет как бы первый, 31 декабря празднуют Новый год, а 6 на 7 стали праздновать Рождество. Да, ну, а на самом деле, если разобраться, правильно будет, если мы умные люди, так уже давайте будем праздновать все по одному календарю, а не как непонятно кто, праздновать по-разному. Вот, всем спасибо за внимание, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчики, всем пока, до следующих серий. Пока всем, всем хорошего настроения. Да.